И это, смотри, вот интересный уже феномен, что огромное количество людей же радуется, да, Майдан. Но радуется как бы одному элементу в этой системе. На самом деле он собой символизирует, не символизирует, он начинается собой следующий процесс. И потом следующий Майдан мы должны были бы это уже видеть. Значит ли, что я хочу сказать, что Майдан это плохо? Да нет, плохо, а не Майдан. А вся система, в которой Майдан играет важную роль. Система так выстроена, что в ней у Майдана есть роль. И роль Майдана, она не приводит к изменению системы, она просто поддерживает функционирование системы. Ну, она выступает канализатором, получается, основного пара э, от несправедливости, возникшего в предыдущие и, давления. и раз, и, как бы, как говорил известнейший украинский журналист всех времен народов, механизмом конкуренции за, за, власть и за в... коррупционные, потоки. Да, за коррупционные потоки и недопущение самодержавия, авторитаризма. Он прямо об этом сказал, как оно есть. Которое предопределено новый виток авторитаризма, каждый раз предопределяется желанием освоить ну, коррупционные он потоки. Он обнуляется, как бы, и потом по нарастающей. Потом дальше следующий Майдан, и следующая группа, не допустим, как происходит. Одна группа получает Вторая группа как бы нарастает переживание несправедливости. Не у народа сейчас, у народа свой несправедливость. У второй группы, в смысле, богатство это наше общее, это же национальное богатство, наше общее, и вашего плана, и нашего плана. И в какой-то момент чувство несправедливости таковое, но совпадает с несправедливостью масс и используется для того, чтобы перестать фигуры на шахматной И что в Майданах всегда используется и проявляется реальное переживание несправедливости, реальное желание изменений каких-то, но очень таких неосмысленных изменений. Mm -hmm. Ну типа, что все было хорошо и справедливо. Ну, в смысле, что проекта нету. Я и Зеленин об этом говорили. Просто те, кто слушает, там же в чем разница. Между тем, что мы говорим, и тем, кто такие замечания. Они внутри системы ищут, кто из них хороший, кто плохой. Это вся эта система. Для людей это, на самом деле, очень сложный процесс системное мышление. Системное – это значит, ты выходишь и видишь все взаимодействие. Обычно нормальный человек находится внутри системы, и, по-человечески, наверное, людям будет более понятно, внутри матрицы. Внутри матрицы – это вечная борьба. То есть матрица, например, фильм «Матрица», это является нахождение в роли борьбы с кем-то. То есть это вся матрица. Для того, чтобы... Ну, и обычный человек ищет внутри матрицы то, к кому пристать. Но в этом смысле он становится соучастником этого всего процесса, который mm -hmm. вечно продолжается. Поэтому я понимаю, что значительная часть, какая-то часть людей, невзирая на то, что мы хоть через каждые пять минут будет это искреннее чувство и так далее, будет делать вывод из эфира, что я оправдываю власть. Почему? Потому что я говорю, что Майдан это не есть просто светлое чувство. Не обманывайте себя. А это значит для них, что я говорю о том, что Майдан темное что-то. Это такой не это все темное. И прямо говорю, что ключевым ответственным лицом за происходящее, из-за того, что Майдан происходит, является власть ты прямо сказал, власть делает такие действия, да. прямо тупо, и невзирая ни на какой да. исторический опыт, что Майдан становится просто, ну, его сложно избежать, невозможно избежать. Предыдущий Майдан избежали, каким образом его сделали электоральным. Это, знаете, победил Владимир Александрович Зеленский. Который не сделал, получается, никаких выводов отсюда. И... Так, ну да, Петр Алексеевич не особо сделал. не сделал выводы, да. И Виктор Федорович как бы не особо сделал каких-то там выводов, ну, но, либо не, ну, как бы должен был тоже, потому что, в общем-то, столкнулся напрямую с да? что ну? у него как бы не получилось реализовать свою победу. А дальше же не переосмысление идет выскочить из матрицы, а все-таки додавить. Поэтому Зеленский его команда не выскочат из этой матрицы, они будут реализовывать идею додавить. додавить. Но уже более искушенно, изощренно, там и так далее. Очевидно, уже по происходящему, что это скорее всего не получится. Потому что Путин это сделал как? Там, помнишь, там же была у них ситуация, у него как они называлась. Путин, же, как это сказать, суверенная демократия. Была да. какой-то момент объявлена. Нет, там было событие, как она, на болотах, да, на болотах, на на болотах. на болотах. То есть, это протесты, там ленточники чего-то, то есть он закон, как бы просто репрессиями Китай. С этим поступил еще же. Я, я имею в виду, что нету никаких там ограничений, нету никаких, условно говоря, ни партнеров, ни союзников, которые могут на это повлиять. Ну, типа, с, со стороны, что, типа, там, не делайте этого. У Путина у него все.